Цих дівчат набрали до гурту за принципом Більші очі, довші ноги. І самі дівчата цього абсолютно не соромляться. Адже пающі труси найвеселіший гурт української попсцени. Вокально обдаровані дівчата провалилися на конкурсі Нова хвиля у 2010 році. А все через відсутність почуття гумору у нудотного російського журі. Великим митцям не сподобалась провокаційна назва гурту. А змінювати її дівчата відмовились, чим забезпечили собі передостаннє місце. Сьогодні проти дівчат виступають ще й рідні українські продавці з піднього. Вам не кажеться, що ваш продюсер роздівається над вами, а ви наївно вірите? очень рады, что мы наивные, потому что таких людей на самом деле очень мало. Подлые, злые. Вы знаете, может, конечно, он истебется, но строит себе уже вторую дачу и купил вторую квартиру. Может быть, это все приносит бабло? А вам самим не надоело петь такую ахинею про толстую жирную корову, про тазик оливье, я какала и всю, всякую прочую дребеди? У меня встречный вопрос. Вам не надоело это слушать? Нет, а вам не надоело спрашивать такие глупые вопросы? Задавать. Задавайте. А вы в жизни сами слушаете такую музыку, которую исполняете? Ненавижу наши песни и нашу группу. В принципе. Я солидарна с вами. <с <с у меня тоже не получается. Почему на конкурсе Новая волна вы выступали одним составом, а в реальной жизни выступаете совершенно другим. На самом деле не открыли виза, потому что половина сидевших в нашей группе. Мы не выездные. Мы делимся, как амебы. Что-то вас не видно и не слышно в последнее время. Ни концертов, ни клипов. Креатив закончился. Украина нас не любит. Мы уехали в Россию, потому что нас, Украина, не любит. Врут, сволочи, врут. Девочки. А, если вы хотите вы нас пушите? увидеть, посмотрите нормальные музыкальные каналы, и там вы нас обязательно найдете.